6500 перекуп в Москве. Сегодня я листал Авито и обнаружил iPhone 8 Plus в отличном состоянии за 6000 рублей. Покупаю его и меняю аккумулятор. Также вылез неплохой вариант по iPhone X, который стоил 8000, но за большое ожидание девушка скинула до 7. Я прождал в сумме часа 3,5. Меняем в нем АКБ и выставляем все это в мой ТГ и на Авито. iPhone 8 Plus заказывает подписчик, а X улетает на Авито за 11500. Тем самым заработать с двух айфонов у нас получилось